Пожалуйста, ваши вопросы. Анатолий Чебаченко, представитель синтез. Роман Владимирович, скажите, пожалуйста, такой вопрос. Сейчас идет активная смена власти, да, там, смена каких-то принципов работы, направлений работы. Как вы считаете, лично по вашему мнению, прокурор области, генеральный прокурор, он должен быть независим от непосредственно той политической власти, которая пришла в страну? Так, я уважаю, что генеральный прокурор должен быть независимым и уважаю, что сильный Украине Потрібна сильна генеральна прокуратура це не абласної От а місний козаково і на сьогоднішній день прокурор без незалежних політичних сил. І вважаю, що на майбутнє він повинен бути незалежним для того, щоб закон. Дмитрий Булаш, интернет-издание «Неквести». Сегодня губернатор Николай Романчук высказал некоторые претензии к прокурору Заводского района Сергею Полищуку. Ну, там, это вопрос касался банкротства предприятия «Радуга». Как вы относитесь к этому человеку и ваши какие-то, может быть, кадровые изменения? Это можно ожидать? Я уважаю, что кадровые изменения будут. Они обовязково будут в том, что в прокуратуре Николаевской области. Про них мы, мы открыты. Мы будем спілкуватися с вами, с вашей допомогою. будем заводить порядок в области и в государственном целом,